Почему трет поворотный кулак по стакану амортизационной стойки на передней оси? Друзья, приветствую вас на канале Авторакурс. Столкнулся с такой штукой, что вот при повороте, особенно при левом повороте, вернее не особенно, а только при левом повороте, возникает такой неприятный хруст, когда как будто что-то за что-то цепляется. Я сразу думал, что это изношена граната, но продиагностировав ее, понял, что дело не в ней. То есть здесь с гранатой все нормально. И именно это касается того момента, когда в поворот заходишь интенсивно. Более интенсивно, например, на скорости там, ну, понятно, зависит от радиуса поворота, на скорости там 30 км в час, к примеру, в определенный поворот заходишь, и такой небольшой хруст, его еле слышно. Пассажиры, которые едут, они не слышат. Я как водитель его слышу. Если в тот же поворот войти на скорости 20 км в час, то ничего нормально. То есть так более спокойно, то ничего не будет. Я сразу думал, что это, возможно, пружины просели, так как у меня на протяжении там 3 лет ничего подобного не было, а где-то вот год назад возникла эта ситуация, что вот именно трет. Но пружины здесь ни при чем. Сейчас я вам покажу, где именно это происходит, и назову возможные причины. Самое важное такого неприятного действия. К сожалению, автомобиль находится не на подъемнике, но тем не менее я вам покажу. Так, вот здесь вот у нас поворотный кулак. И вот именно вот этом вот месте. Вот поворотный кулак и вот этот стакан, нижняя чашка вот этой амортизационной стойки. И когда получается кузов автомобиля накреняется при левом повороте, вот эта часть вот касается. Возможно, там даже видно немножко потертости. В чем же может быть причина такой неисправности? Причина может быть в том, что сам поворотный кулак погнут. Конечно, я на это меньше всего даю шансов, потому что он чугунный. И чугун, как правило, у него больше как бы свойственно, ну, это хрупкий металл, как бы прочный, но хрупкий. Ему более свойственно ему именно ломаться. То есть поворотный кулак чаще всего трескается, нежели гнется. Поэтому, ну, поворотный кулак, скорее всего, отпадает. Следующее, это может быть сама амортизационная стойка. То есть где-то попал в какую-то такую жесткую яму, она погнулась незначительно, и происходит такая штука. И еще что может быть, это у нас, к примеру, вот нижние рычаги. Один из рычагов тоже, он может быть погнут и давать такую штуку. Понятно, что копаться и искать проблему этого всего можно очень долго. Меня, в принципе, это не напрягает. Я просто знаю, на какой скорости, примерно в какой поворот входить, чтобы не слышать этого звука и чтобы, ну, не терся металл по металлу. Поэтому можно перебрать пол автомобиля, пол подвески. То есть, начиная с дорогих рычагов, которые у меня еще в нормальном состоянии. И как бы вот их поменять, потом поменять стойку, наверное, в первую очередь даже стойку амортизационную лучше поменять, потому что это дешевле. Потом рычаги, и потом уже методом исключения у нас останется только поворотный кулак. Ну, то есть, в принципе, меня это не напрягает, еще раз повторюсь, я езжу, вот такая вот история. С чем вы сталкивались при ситуации, когда у вас, ну, происходили такие подобные шумы, когда поворотный кулак тер по другим деталям подвески? Напишите, пожалуйста, в комментариях.